нас на данный момент обработано больше 45 тысяч голосов, то есть это данные при обработке 45 тысяч избирателей, которые проголосовали. Данные примерно 55 на 45 процентов, то есть ну, отрыв порядка 10 процентов. Ну, вы можете сказать, что это уже упомянутая перемога, или нет? Нет, я всегда все-таки отношусь достаточно серьезно к избирательному процессу, и победой можно назвать, когда будет итоговый протокол облашен уже комиссии поэтому это все. Ну, но есть какие-то ощущения, или были, может быть, сегодня с утра? Что... Вы знаете, ощущения появились, на самом деле, в последние примерно 4-5 дней, потому что после первого тура, когда достаточно низкой явкой. Для нас это было не, ну, достаточно таким серьезным шоком, потому что ну, все, вся социология она говорила о том, что о достаточно уверенной победе. Но люди просто не пришли на избирательные участки. И для нас это был И вот была задача последние вот эти две недели перед вторым туром Убедить людей все-таки и мобилизовать на то, чтобы они пришли проголосовать. Потому что вот мы понимали, что электорат Батьківщины это достаточно организованный электорат. И если мы не мобилизуем свой электорат, мы можем потерять это, это преимущество. И это нам удалось. И ну, на самом деле мы, мы рады потому что действительно избиратель нам поверил. Ну, явка на старте была сегодня дуже С чем повязывается? Ну, то есть, я знаю, что многие прогнозировали, в том, в том, числе и политологи, прогнозировали, явку еще меньше, то есть на уровне 20-20, даже там 2-23%. Угу. Поэтому это явка, которая все-таки была уже даже выше прогнозов. Угу. С какими политическими силами планируете работать в Раде? В первую очередь самопомощь, солидар, солид... Петра Порошенко «Солидарность», «Свобода». И радикальная партия это, это угу. те силы, которые, ну, я думаю, что однозначно мы сможем найти общий язык и работать на благо города. Ну, и еще за, за И все уже вызначилось, так, какие будет первые и больший кроки в радио? Первое это изменение регламента Рады. То есть это первое необходимо сделать, первое решение необходимо поменять регламент городского совета с тем, чтобы каждое голосование депутата было персональным чтобы избиратель видел голосование своего депутата по каждому вопросу, который касается жизни города. Это первое. Второе, честно говоря, хотелось бы изменить вообще отношение к городскому совету. То есть хотелось бы уйти от этих залов, в котором заседают депутаты, от этих трибун и так далее сделать обычный зал заседаний, тем более что сессии городского совета должны проходить там час, полтора, два не больше. Основная работа должна быть работа в комиссии. Хотелось бы, чтобы этот зал, в котором пел в свое время Шаляпин, житомиряне могли на выходные приходить, слушать концерты камерной музыки и таким образом открытость власти, она ну, показать открытость власти. У вас была очень чудовая ну, программа по залучиванию инвесторов. Программа да? Да, продолжается? Я думаю, что сейчас эта работа усилится. На самом деле достаточно много инвесторов, которые просто ждали результата выборов. И... Вот, там, сегодня звонили шведы, там, свэго, фонд свэго, и так далее. Те фонды, которые надеются на дальнейшую работу с Житомиром, и они вот, -вот реально ждали результатов этих выборов. Они можете... ждали вот, продолжения вот тех всех инициатив и тех проектов, которые нам уже были начаты что Может ли вы сказать, что инвесторы работают э, ну, в направлении Житомира, только ну, благодаря тому, что вот, э, Yeah, стал значит, головой практически уже, так? Вот. Мы говорим с инвестором на одном языке. Это очень важно для инвестора, и мы понимаем друг друга, и очень много того, что было сделано в Житомире, было сделано благодаря тому, что действительно мы говорим на одном языке. И у нас, у меня есть человек, который создавал рабочие места в Житомире, у нас у меня есть понимание, что необходимо инвестору, и для инвестора он это чувствует, для него это важно. Mm. Еще цикавое даже вопрос, говорили про э, то, что э, как бы Богунская и Королевская э, практично я У, -у, -у. Э, У меня отношение не поменялось. Моя инициатива была и проект решения, который я оставил на сессии городского совета в апреле месяце. Город не имеет права тратить, бесцельно тратить 7 миллионов гривен в год минимально. То есть необходимо принимать решение о ликвидации Багунской и Королевской районных рад. Вы будете этот Обязательно. Я достаточно последовательный, я не работаю там на просто там... Хотя эти решения, допустим, не идут иногда и в минус, если мы говорим о выборах, но я достаточно последовательный и всегда стараюсь отвечать за свои слова и за свои поступки. Поэтому это решение, которое я буду опять выносить на сессию городского совета. У что же в первую очередь требуется? В первую очередь необходимо в будущее молодых людей. Это первое, что необходимо инвестировать. Это создание рабочих мест и создание условий, когда бы молодая семья и молодые люди не покидали бы Житомир, они находили бы себя и могли бы реализовать себя в городе Житомир. Это первое, во что необходимо вкладывать. То есть ключевой клиент для нас – это молодая семья. Ну, мы сейчас прекрасно понимаем, как ситуация в стране, так? Дуже складно сейчас, взагалі, избить с АТО, и с их сильными. Как-то планируете рухаться в этом направлении, это с житлом, безпосредственно, здесь мы АТО? Здесь необходимо, в первую очередь, разделить это по нескольким направлениям. У нас есть замечательный участок и проект, который мы рассматриваем уже с Министерством самообороны, который мы обсуждали с замом обороны Лебедевым. Это строительство жилого комплекса на улице Щерса, это 9 гектаров земли Министерства обороны. И второе направление – это строительство действительно инвестирование за счет государства строительства жилья для военнослужащих. И третье направление – это инвест проект строителей. Мы выдаем земельные участки, а они 10-12% отдают квартиру семьям военнослужащим, участникам АТО. Угу. Ну, это уже беспосреднее питание, это очень меня интересовало. Э, индустриальный парк. Угу. Я знаю, что это решение не было принято, но как бы достаточно интересный. Э, Чего будет индустриальный парк? На первой сессии, я думаю, что этот вопрос будет решен, и на первой сессии, на первой сессии городского совета проект будет внесен на рассмотрение и будет принят. Можете быть в этом уверены. Ну, я рада за це. Ну и еще слово, может быть, вы что-то хотите додать, а бы сказать выборцам. Пожалуйста. Ну для меня самое главное, у меня через встречи с избирателями, вот во время предвыборной кампании прошло 16 тысяч 700 житомирян. И на самом деле для меня самое главное, вот самое главное в этой кампании, чтобы эти люди не были обмануты в своих ожиданиях. И вот моя ответственность за этих людей. Главная задача, которой я говорил сегодня в штабе, Выборы следующие будут, которые через два года, через четыре года, неважно через какой срок они будут, но мы следующие выборы выиграем без единого рекламного счета. И это самое важное.